Привет, с вами Дамил. И сегодня я вам покажу, как в метели, конечно же, получить маску кролика. Кто-то об ней мечтает, кто-то уже почти получил, но не знает последнюю цифру. Потому что она так хорошо заныкана, что вы даже думаете, что туда нельзя. Короче, ставьте лайкосик, подписывайтесь, колокольчик. А мы погнали. Заходим в метель. Смотрите, я вам покажу, где она находится, потому что она не очень вот тут написано, видите, если выбирать, Сегодня работа немного затянулась, и мне пришлось возвращаться домой ночью. Реклама. Надеюсь, вам будет нравиться мой контент. Надеюсь. И наша цель 50 подписчиков. На улице была метель, я шел и думал, как бы поскорее вернуться домой. Не хотелось в такую погоду находиться на улице. Дорога шла через небольшой лес. Впереди виднелись тусклые огни домов. И вдруг мне показалось, что в лесу кто-то ходит и наблюдает за мной. Наверное, почудилось. Все. Сразу увидим отмычку. Нужно выбираться отсюда. Молоток есть. Черт! Какого черта? Нужно поскорее вернуться в клетку. Главное, чтобы он не заметил, что я вылезал из клетки. Кстати, мне тут вот слово, главное, чтобы он не заметил, что я вылезал из клетки. Главное, чтобы он не заметил, что я вылезал осколки. А? Вот видите? Так, погоди-ка. Что-то здесь не так. Видимо, показалось. Я совсем... Ну, короче, меня там остановили. Так, погоди-ка. Что-то здесь не так. Видимо, показалось. На кого-то юбку сами себе. Теперь опять включаем. Москва скоро станет прекрасной столицей Олимпийских игр. Вы же прекрасно понимаете, что мы находимся в состоянии войны двух идеологических систем, советской и западной. И кто победит, зависит от нас. Мы не про политику должны думать, а про людей. Для кого-то это вообще последний шанс. Кстати, И что мы теперь будем делать с этой Олимпиадой? Игры с 3 августа. Кинопоиск. Премьеры сегодня, завтра, всегда. Да-да, Москва бывает. скоро станет
А сначала тогда одну клетку нашел вот так, офигел. Так, заходим в комнату. Тут есть ответ. А? Так, погоди-ка. Что-то здесь не так. Видимо, показалось. Вот сейчас не видишь. Вот видишь? Видите? А? Так, погоди-ка. Что-то здесь не так. Видимо, показалось. Нам сейчас нужна подсказка. Играйте в Prime Conquest Dino Era бесплатно. Подумал, почему это такое? Все. Закрываем. Твою же мать! Всё. Давай быстрее! А ну живо открывай дверь.
Где ты, черт возьми? Так, запоминайте цифры. Вот, тут будут цифры. Миллион. Так, потом открываем, значит, этот круг. Тут еще одна цифра. Вот тут будет маска кролика. Потом еще и потом еще цифры будут вот тут. И давайте поищем. Смотрите. Как думаете, там будет ага, такая? Ладно, всем пока, вот такое вот видео. Кому понравилось, ставьте лайки, подписывайтесь на канал. Всем пока.